Ринку, який є на Украї... в телевізійному бюджеті України. Тобто я вважаю, що нічого страшного не буде. Буде більша конкуренція, у тому числі конкуренція програмного продукту, якості програмного продукту. І це дуже добре. А ринок вже сам розставить все на свої місця. есть в такие ситуации, кто с ней, а лишь на то рынок виноеры. Ну, в общем-то, очень четкий конкретный вопрос задали, конечно же, потому что на сегодняшний момент бытует мнение, что телевидение это не бизнес. И, наверное, где-то оно так сегодня существует в нашей стране. Это как бы там историческая подоплека в этом участвует, еще какая-то ментальность, но в любом случае это индустрия. И если анализировать эти рынки в других странах, то это, безусловно, бизнес. Поздно или рано, мы тоже придем к такому же выводу и к тому же к такому же результату, где этот рынок будет соответствовать жить по правилам и по правилам бизнеса, да, то есть э ваш вопрос, который вы поворачиваете к нам, мы как бы являемся органом, государственным регулятором. Здесь важно на самом деле действительно четко слышать практику извне, а решение и вот по большому счету расстановка сил уже как бы это задача самого бизнеса, который безусловно должен быть более трезвым, конкретным и циничным с точки зрения как бы анализа экономических подходов. Если бизнес где-то на самом деле, в общем-то, упускает какие-то нюансы рынка, заигрывается с ними, поздно ли рано, он становится банкротом. Поэтому так проходят становления любой индустрии, и здесь, наверное, в общем-то, будет такая же картина, потому что вы правильно говорите, что рекламный рынок он не резиновый. Игроков, если на самом деле предложение превышает спрос, что происходит далее. Далее часть тех, кто является собой это предложение, разоряются. Это отрезвляет остальных, которые хотят идти в этот бизнес. Да, и остаются только те игроки, которые четко, конкретно для себя осознают и понимают цели, задачи, мотивы присутствия на этом рынке. Ситуация, при которых те или иные собственники каналов э, будут по-прежнему финансировать огромные структуры, содержать их и так далее, и не давать себе отчет и понимать, ради каких целей и задач они это делают, и такая ситуация, я думаю, продлится весьма недолго. жестко, но достаточно демократично. Дякую за это. Скажите, будь ласка, если якщо... пригадав, якщо я пригадав демократію, питання пане Монжус, до вас деякі канали вас звинувачують навпаки у антидемократичних е, яких, скоєннях? Наприклад, вас звинувачують в тому, що ви впроваджуєте цензуру. Як, по-перше, ви до цього відноситеся? І по-друге, як як з цим пов'язана діяльність нацради? Я не знаю про які канали ви кажете. Я знаю про такі звинувачення з боку одного каналу. Ну давайте не будемо, який... будемо називати. Ми ж звичайно не будемо називати. З боку одного з каналів, який не вирішив свої бізнес-задачі, яку він ставив перед собою, але проводив із порушенням закону. Я нормально ставлюсь до таких звинувачень, але мені хотілося б, щоб якщо такі звинувачення є і є докази, то у нас є судова система, можна звертатися до суду і там доказати такі звинувачення. Агульні звинувачення мені хотілося б, щоб така практика набирала Поширення в нашій країні серед наших, наших відносин Національної Ради з іншими каналами. На діяльності Національної ради ніяк це не позначається, бо ми діємо строго у відповідності до закону. Наша правота підтверджена судовими рішеннями, і ми будемо продовжувати свою діяльність таким чином. Щоб не піддаватися на такий тиск, а це є тиском, я в цьому впевнений на членів Національної ради. Я готова засвидетельствовать, и вы, наверное, и вы, <сих> и зрители. До вас, может быть, да еще иньше скажите, Я немножко все-таки, я одну секундочку, пару Так, будь ласка, будь ласка. Потому что, да, я понимаете, да, то есть вы так сказали, что да, звену вообще не исключительно Не, я сказал что на два. вас. Приятно, конечно, что камни летят только в одну сторону, и вот мужчина так вот плечами защитил от этих камней. Но, по большому счету, вы даже сейчас наблюдали в нашем диалоге, что как бы каждый из нас по каким-то отдельно взятым вопросам, даже вот по тому же языковому имеет какую-то собственную позицию. Хочу отдать должное, что Владимир Анатольевич в роли: председателя Национального совета действительно создает очень демократичную, толерантную атмосферу внутри этого органа. Естественно, что по закону такая атмосфера должна в нем присутствовать, потому что коллегиальный орган ⁇ это орган, в общем-то, совершенно равнозначных по своей значимости участников, но, естественно, всякие ментальные моменты здесь возможны. Но я как бы готова свидетельствовать о том, что действительно ну, более толерантного, и лояльного руководителя, который, в общем-то, действительно имея свой опыт работы в этой индустрии, позволяет качественно, логично э, вникнуть в суть многих вопросов. А вот э, Та ремарка и, в общем-то, тот ярлык, который на сегодняшний день клеится в наш адрес абсолютно каждого члена Национального совета, который как бы был причастен к принятию определенных решений не так давно. Да? То есть для того, чтобы быть, не быть здесь заложником там, собственной глупости или нежелания вообще действительно принимать факты четко, здесь, наверное, еще не одна, одна такая передача понадобилась, если бы мы с вами стали бы разбирать вопросы недавней, недавнего прошлого относительно с скандальным конкурсом по распределению аналоговых частот. Именно это вы сегодня имели в виду. Вот, поэтому здесь действительно для того, чтобы быть объективными в этом вопросе, наверное, совершенно четко надо было бы поставить, э, разобрать все по деталям. И тогда, когда ты начинаешь разбирать это по деталям, вы понимаете, что Очень утаїть э, э, шило в мішки, очень сложно зрозуміло. Тим не менш, э, ви до цих ярлику ярликів, як я бачу, э, дещо із юмором так відноситеся? Тобто, якщо, якщо э, ви дійсно оцінюєте це як э, якихось психологічний, мабуть, да, тиск, але тим не менш, ви достатньо вільно про це розмовляєте, і ви не відмовляєтеся говорити на цю тему. Ви знаєте, відкритий для преси. открыто для прессы однозначно, но то, что он с юмором, это только потому, что как бы, у нас действительно есть внутренняя ответственность, во-первых, как эм людей, поставленных на государственную службу, здесь не должно не волновать вопросы чести и достоинства этого государства. А вот в этом споре, в этом диалоге выплескиваются несколько, знаете, такие как бы не совсем приятные истории за внешние границы этого государства и становятся не только достоянием, а как бы разменной монетой для того, чтобы менять каким-то образом в отрицательную сторону мнение о нашей стране. Вот, собственно говоря, вот эта наша, знаете, такая спокойная, толерантная позиция к тому, что э, предпринимает нападающая страна, она относится только для к тому, чтобы э, разумно понимая, что не стоит здесь э, э, ломать копья для того, чтобы щепки летели и эти звуки раздавались по всей Европе, потому что не стоит позорить собственную страну только из-за того, что э, кто-то избрал Такий способ для своїх достатньо сомнительных інтересів і достаточно сомнительного путі удовлетворення этих интересов в прошлом. в мене питань на сьогодні вже більше немає. Якщо приїдете наступного разу, ласкаво просимо до нас в студію, тоді будуть нові запитання. А зараз, якщо забув щось питати, будь ласка, у вас є кілька хвилин. Для звернення до мешканців області. Ми хочемо подякувати вам за запрошення виступити в ефірі Дніпропетровської обласної державної телерадіокомпанії. Я давно не був Дніпропетровською і можу сказати, що я заздрістю, певною заздрістю. до Днепропетровчан, которые живут в таком чудовом месте. Я обожаю им добра, счастья, и они могут пушаться, действительно, так живут в таком чудовом месте. Я хочу только добавить, что вот анализируя контенты программ у телерадиовещателей, все время слышим жалобы, что вот, ну, лучше поставить какой-нибудь там телесериал, потому что остальное не смотрят. Сегодня, прогулявшись по вашему городу, мы посмотрели, какой кладезь традиций, всяких разных исторических мест, о которых можно показывать, писать, говорить, рассказывать. Я вам скажу, что здесь неиссякаемый поток, просто прекрасная история об этом городе. Возьмите это на вооружение. Я скажу, что я часто бывала в этом городе, но то, с какой душой сегодня о нем рассказывали люди, которые встречали нас, это стоит многого. И я думаю, что у вас есть, знаете, скорбный прекрасный материал для того, чтобы создавайте правильный, как мы говорим, контент культурно-просветительских программ и петь песню в честь вашего прекрасного, потрясающего города. <laughs> Дякую, Визьмина, на озброение. А мне действительно дуже приятно было, что сегодня была с вами разговор, бо в сегодняшней разговоре я почув те слова, которых, на жаль, останет десь руки в 5-6, чув дуже мало. Это закон, это Украина и это... Це... Захист закону, захист України. Дякую вам за це. Дякую і вам. Бажаю вам так же плідно працювати надалі. І щоб ми, як мешканці області, щоб телеглядачі бачили це власними очима. Дякую. Дякую. Прощаємося з вами. Побачимось.